Это видеоканал «Питание, здоровье и домашнее похудение». Меня зовут Юнова Натали. Я рада приветствовать вас на своем видеоканале. Тема сегодняшней нашей передачи – диетический стол номер 15. Это заключительная лечебная диета общих диетических столов по Певзнеру. Диета стол номер 15 составлена Певзнером как общая методика для больных в период реабилитации и выздоровления. Кроме этой методики, ученый составил еще 14 других более строгих диет, каждая из которых применяется при той или иной патологии. Стол номер 15 применяют перед переходом на обычное питание после более строгих ограничений в еде. В санаториях, больницах и курортах людям, не требующим особого меню, показана эта диета. Сбалансированный и питательный рацион восполняет нехватку полезных компонентов, снимает нагрузку с органов пищеварения и сердечно-сосудистой системы. Диета номер 15 используется для профилактики различных заболеваний, а правильный рацион укрепляет и улучшает иммунитет, повышает сопротивляемость к вирусам, инфекционным и грибковым заболеваниям, поэтому организм лучше противостоит болезнетворным микроорганизмам. Калорийность питания обычная, поэтому лечебный стол может быть прописан людям, которые склонны к перееданию и набору веса. За счет этой методики происходит плавное снижение массы без потери полезных компонентов и голодания. Кроме этого, диета номер 15 назначается после перенесенных стрессов в период депрессивных состояний, неврозов. Список рекомендуемых продуктов содержит наименования, которые не раздражают центральную нервную систему и укрепляют нервную систему за счет магния, фолиевой кислоты и тиамина. Принципы лечебной программы рассчитаны на восстановление пациента после заболеваний и операций. Основной целью диеты является восполнение рациона ослабленного организма пациента необходимыми питательными веществами, витаминами и минералами. В него обязательно включаются продукты с минимальным содержанием консервантов, красителей и усилителей вкуса, но в то же время богатые клетчаткой, витаминами, минералами и аминокислотами. Также питание должно быть сбалансированным по основным компонентам пищи – это белки, жиры и углеводы. В сутки рекомендовано употреблять белков до 100 грамм, углеводов до 400 грамм и предпочтительно употреблять медленные сложные углеводы, жира до 90 грамм. В большем проценте употребляйте растительные жиры. Если пациент страдает лишним весом, количество жиров и углеводов уменьшают. Калорийность питания должна составлять примерно 2500 килокалорий. Для того, чтобы рассчитать точную суточную норму калорий, даю вам подсказку. Пищевой рацион нужно выстраивать так, чтобы в день приходилось по 4-5 трапез. Самыми питательными и сытными должны быть завтраки и ланчи. На обед нужно съедать до 35% от суточной нормы, а на ужин оставить только 15%. Последний прием еды должен происходить не позднее, чем за 3 часа до сна. Рекомендуется объем блюд не более 250-300 мл. Для наглядности пища должна помещаться в 2 ладонях. Более подробную подсказку, как рассчитать норму порции, даю вам выше. Привычное количество соли нужно уменьшить до 15 грамм в сутки. Желательно солить еду не во время приготовления, а уже в готовые блюда. Из специй рекомендуется отдавать предпочтение не очень острым, чтобы не возбуждать нервную систему. От магазинных соусов и синтетических приправ нужно отказаться. Необходимо соблюдать питьевой режим для обеспечения детоксикации и регидратации организма. Средняя норма воды в сутки для человека – это 30 мл на 1 кг веса. Если диета используется после перенесенных болезней почек или сердечно-сосудистой системы, норму соли и воды должен установить доктор. Для утоления жажды можно использовать только чистую воду. Из газированных напитков допускается периодическое употребление столовых вод с полезными минералами. Пакетированные соки, сладкие газировки и энергетики нужно исключить. Для укрепления иммунной системы можно сопровождать диету приемом витаминных комплексов, пивных дрожжей и травяных отваров. Применять пищевые добавки желательно только после одобрения врача. Пищевой рацион должен быть богат натуральной здоровой пищей. Следует отказаться от всей синтетической пищи, вкусовых добавок, красителей и фастфуда. Обязательно 1-2 раза в день нужно есть овощные блюда, фрукты, зелень и ягоды.
Мясные и рыбные продукты нужно выбирать нежирных видов и сортов, употреблять их нужно без кожи, фасций и сухожилий. Рекомендуется включить в питание отрубной овсяный ржаной хлеб. Белый хлеб можно использовать, но в небольших количествах. Лучше употреблять выпечку вчерашнего приготовления, сухие печенья, галеты, пряники, подсушенный хлеб или тосты. При 15-й диете рекомендовано нежирное мясо и субпродукты. Рекомендуется мясо кролика, индейки, цыплят, а также чистое филе говядины и телятины. Субпродукты можно использовать 2-3 раза в неделю. Рекомендована нежирная рыба и морепродукты. Подходят все виды моллюсков, речная и морская рыба. Важно внимательно выбирать эти продукты и избегать испорченных ингредиентов. Необходимо включить в рацион овощи и зелень. Их можно есть сырыми в виде салатов или нарезки, либо подвергать термической обработке. Зелень нужно использовать свежую с плотными листьями. Также при 15-й диете необходимо включать в рацион фрукты и ягоды. Их рекомендуют употреблять до обеда, а на вторую половину дня оставить овощи и белковую пищу. Лучше выбирать кисло-сладкие сорта и виды, к примеру, груши, виноград, яблоки, малину, смородину. Ягоды и фрукты можно есть целиком или готовить из них вкусные напитки и десерты. В список рекомендованных продуктов к 15-й диете включены каши и макаронные изделия. Разрешаются любые виды круп, а вот макароны и бобовые можно вводить в рацион до 3 раз в неделю. При 15-й диете рекомендована молочная продукция. Лучше выбирать нежирные продукты без каких-либо вкусовых добавок и красителей. Можно использовать творог, твердо неострый сыр, кисломолочные напитки. Количество цельного молока нужно уменьшить. В день допускается выпивать не более 1 стакана. Можно также добавлять молоко в блюда или напитки. 15-я диета включает в себя животные и растительные масла. Подходят любые виды масел холодного отжима. К примеру, льняное, оливковое, подсолнечное, кунжутное. К заправкам для салатов можно добавлять сок цитрусовых, либо яблочный уксус. Гарниром разрешается использовать небольшое количество сливочного масла, около 10 грамм. Рекомендуется включать в рацион нежареные орехи и семена. Сладости и десерты только натуральные. Допускаются только домашние сладости из проверенных компонентов, к примеру, желе, кисель, патока, мед, нуга, мармелад, выпечка, безе, меренги. Разрешается до 20 грамм черного шоколада в сутки. Чистый сахар ограничивается до 2 чайных ложек в день. При 15-й диете рекомендованы только полезные напитки. Вместо покупных соков нужно использовать домашний компот или морс. Полезно иногда готовить отвар из шиповника, ромашки, липы, барбариса. Разрешается 1 порция кофе с молоком в сутки или со сливками. Лучше перейти на бескофеиновые аналоги, к примеру, цикорий. А теперь поговорим о запрещенных продуктах. Список запрещенных продуктов для диеты номер 15 не так велик. Исключаются только консерванты, красители, усилители вкуса и аромата, продукты, которые возбуждают центральную нервную систему, такие как кофе, крепкий зеленый черный чай, наваристые мясные и грибные бульоны, жирные гарниры, острые, слишком соленые или кислые. Чтобы не перегружать желудок, нужно избавиться от тяжелых животных жиров, такие как смолец, сало, копчености, говяжий и бараний жир. Постное мясо лучше отваривать или запекать, а также готовить на пару. Жареное нужно свести к минимуму. Для исключения токсического воздействия на организм следует полностью отказаться от покупных сухариков, снеков, чипсов, арахиса с добавками. Исключаются сладкие газировки, пакетированные соки, квас и растворимый кофе. На срок диеты нужно отказаться от магазинных соусов и острых пряностей. Сюда входят горчица, кетчуп, майонез, хрен, табаско, куркума, анис. Не допускается также использование трансжиров, самым распространенным из которых является маргарин. Следует избегать продуктов, в которые входят опасные кулинарные жиры и добавки. Обязательным требованием к диете является отказ от спиртных напитков. Токсичное и разрушающее действие алкоголя может полностью нейтрализовать лечебные действия диеты. Это был видеоканал «Питание, здоровье, домашнее похудение», а с вами, как всегда, была Юнова Натали. Если понравилась передача, оцените работу и оставьте лайк. И не забудьте подписаться на мой канал для того, чтобы не пропускать последние новости про здоровье, а также новые диетические рецепты. Всем пока-пока!